Здравствуйте, на телеканале «Новый век», программа «Вызов 112». В студии Айдар Гумеров. Без тормозов. Я ничего не буду говорить. Серьезная авария на улице Даурской. Кровные узы. В ходе внезапно возникшей ссоры подозреваемый избил брата. Забил до смерти родного брата. Страшная находка. Зашел и столбцами. В реке Кама обнаружено тело мужчины. Это и не только в ближайшие 10 минут. Надеялись найти живой. В селе Афанасово Нижнекамского района местные жители обнаружили тело пожилой женщины. Оказалось, что это Малина Зайнуллина, пропавшая без вести в конце июля. Тогда в поисках был задействован весь город. Родные погибшей до последнего надеялись, что найдут ее живой. Незадолго до смерти Малину Зайнуллину видели в селе. По предварительной версии, пожилая женщина ударилась головой о бетонную плиту, вследствие чего и наступила смерть. Еще одна трагедия произошла в Нижнекамском районе. Тело пожилого мужчины было обнаружено на Каме, недалеко от лодочной станции. Погибшего в воде заметил рыбак. По предварительной версии, мужчина купался в запрещенном для этого месте, и причиной смерти могли стать проблемы со здоровьем. Следует отметить, что на необорудованных пляжах с начала этого сезона в Нижнекамском районе погибли 6 человек. Мужчина за 60 лет. По предварительным данным, у него отказало сердце, так как тело не утонуло и находилось лицом вниз в воде. То есть тут были проблемы со здоровьем. Как такового факта утопления не было. Семейная разборка с трагическим финалом. В Набережных Челнах задержан 31-летний местный житель. По версии следствия, мужчина после очередного застолья поссорился с братом. Конфликт двух родственников вылился в кулачные бои. Закончилась же схватка вызовом скорой помощи, когда один из них находился без сознания. Салават Мухаммадуллин продолжит тему. Медиков скорой помощи вызвал друг погибшего. В этот вечер мужчина вместе с товарищем пришел наведать друзей, двух братьев. Родственники гостеприимно их приняли, накрыли стол, не забыв и про алкоголь. Пили за встречу, как оказалось, впоследствии роковую. Так гости ушли, а застолье братьев продолжилось. В какой-то момент между родственниками произошел конфликт, который быстро вылился в потасовку. По подозрению в совершении данного преступления был задержан 31-летний брат потерпевшего. В ходе внезапно возникшей ссоры подозреваемый избил брата, а в дальнейшем к ней зашел знакомый потерпевшего, который и обнаружил подозреваемого и находившегося без сознания товарища. При этом последний был еще жив. Обнаружив товарища живым, но без сознания, мужчина поспешил вызвать медиков, но потерпевший скончался до приезда скорой помощи, не приходя в себя. Брат погибшего был задержан. В отношении родственника было возбуждено уголовное дело по признакам умышленного причинения тяжкого вреда здоровью, повлекшее по неосторожности смерть. Мужчина свою вину признал лишь частично. Отметим, если его вина будет доказана, ему грозит лишение свободы до 15 лет. Салават Мухаммадуллин, Динара Камалова, Вызов 112. С ножом в сердце раненого 47-летнего дальнобойщика из Подмосковья обнаружили накануне в Елабуге в кабине «Вольво». Мужчина скончался в карете скорой помощи. Трагедия разыгралась, когда он сел в кабину авто своего коллеги, где мужчины стали распивать спиртное. Проигнорированная просьба не курить и нахальное поведение гостя вывели хозяина машины из себя, после чего он ударил коллегу ножом в грудь. Об инциденте мужчина сам же и сообщил другим водителям. Последние обратились в полицию, и сейчас решается вопрос о заключениях подозреваемого под стражу. «Волга» и «Хёндай» столкнулись минувшим вечером на улице Даурской. По предварительным данным, за секунды до столкновения у отечественного автомобиля отказали тормоза. Избежать удара владелец «Волги» не смог, однако сделал все, чтобы смягчить удар. Динара Камалова расскажет подробнее. Я ничего не буду говорить. Настроение у водителя «Волги» в этот вечер было явно испорченным, а потому комментировать произошедшее он не спешил. Пояснили ситуацию знакомые, которые на момент аварии находились в машине. По их версии, у автомобиля неожиданно отказали тормоза и сработали лишь в самый последний момент. Удар пришелся в Hyundai Tucson, водитель которого сбавил скорость из-за автомобиля, шедшего впереди. Случилось все просто. Машина поворачивала, скорость сбавили. Притормаживали, сзади удар, все. Тот факт, что тормоза отечественного транспорта сработали в последний момент, позволило смягчить силу удара, а заодно и избежать жертв. После разбора ДТП автомобиль вероятного виновника покинул место происшествия с помощью эвакуатора. Динара Камалова, Айрат Назипов, Константин Бушуев, Вызов 112.
А в Набережных Челнах сгорела иномарка. «Тойота» была припаркована во дворе одного из комплексов города. Владельцем же сгоревшей легковушки оказался 26-летний местный житель. Возгорание произошло в 3 часа ночи, но нашлись очевидцы, которые своевременно вызвали пожарных. Огнеборцам хватило 3 минут, чтобы ликвидировать возгорание. Однако моторный отсек машины спасти не удалось. Он выгорел полностью. Предварительная причина пожара – поджог. Не заметила, как отравились в Казани из-за пожара в одном из домов по улице Красикова госпитализирована 84-летняя женщина. Сам же пожар произошел в пустующей квартире на 2-м этаже. О разыгравшемся там пламени пожарным службам сообщили местные жители. После чего соседи самостоятельно эвакуировались. Очагом возгорания оказалась кухня. Там горела мебель и вещи. О своем плохом самочувствии пенсионерка, живущая на этаж выше, сообщила медикам уже после ликвидации пожара. В сопровождении бригады скорой помощи она тут же отправилась в больницу. Предварительная причина пожара – нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации газового оборудования. Поверила голосу в телефонной трубке. 71-летняя пенсионерка отправила на номер афериста 32 тысячи рублей. Столь дорогой звонок прозвучал для жительницы Зеленодольска в минувшие выходные. Голос звонившего пожилая женщина приняла за голос своего сына. Злоумышленник сообщил, что ему срочно необходимы деньги, так как он был задержан сотрудниками полиции. Пенсионерка поспешила помочь своему родственнику, не проверив информацию. Еще один случай мошенничества произошел в Зеленодольске в эти выходные. На удочку мошенников попалась 52-летняя местная предпринимательница. Женщина из СМС-сообщения узнала о положенных ей бонусах. Часть денег можно было вернуть, отправив лишь реквизиты своей банковской карты. Что предпринимательница и поспешила сделать. Отправив неизвестным лицам всю необходимую информацию, женщина обнаружила, что с 2 ее счетов похищено 286 тысяч рублей. Как увидеть девушку и едва не потерять голову, что не стоит брать с собой в сафари-парк? Ответы на эти вопросы вы узнаете в рубрике «Сплошные проколы». Кто видел это наяву, тот в цирке не смеется. Настоящий хаос на дороге устроила автоледи, выехав на встречную полосу. Осознав, что соседние автомобили движутся в обратную сторону, девушка начала давать задний ход, попутно нанося ущерб своему автомобилю. Создав за 1 минуту сразу несколько аварийных ситуаций, ей все же удалось вернуться на нужную полосу. А вот этому мужчине явно не хватает женского внимания. Выходя из магазина, в поле зрения попала девушка, переходящая проезжую часть. Судя по всему, зрелище было таким увлекательным, что он забыл обо всем на свете. Лишь встреча со светофором спустила мужчину с небес на землю. О поговорке «наглость – второе счастье» жираф из американского сафари-парка знает не понаслышке. Проходя мимо автобуса с туристами, животное почуяло запах еды. Без зазрения совести парнокопытный залез в салон транспорта и похитил пакет с фастфудом. Такого разбойного нападения явно никто не ожидал. Недалеко от жирафа ушла и кукабара. Наглая птица пошла еще дальше. Заприметив кусок мяса во рту у незнакомца, пернатый намертво вцепился клювом в лакомый кусочек. Сдаваться он и не собирался, благодаря чему добился изящной победы. Лисан Сабирова, вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50. Если вы сняли происшествие, можете поделиться своими кадрами со всей республикой. Присылайте видео на нашу электронную почту и на мобильный телефон 8 98 69 112 112 или в нашу группу ВКонтакте. В студии был Айдар Гумеров. До встречи. И не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.